Всем привет! Сегодня буду пытаться устранить скрип тормозов передних. Так вот, открутил уже суппорт, болтик. Вот. Что я хочу сделать? Тормозные колодки новые. Вот. Абсолютно новые. Я их поставил, уже езжу год. И тормоза скрипят вообще невероятно. Уже невозможно. Вся улица моя, когда я еду. Вот. Смотрел много роликов. В чем же причина? Непонятно. Вот диск. Он истерт, как бы. Вот здесь стерт, а вот здесь есть канавки. Вот эти канавки я хочу сошлифовать болгаркой. Вот канавка. Сейчас сниму. Вот канавка, вот она. Сверху и снизу. Вот я ее сейчас сошлифую и сошлифую вот здесь по краям. Если вот здесь вот, сошлифую вот здесь по краям. Если заметить, вот здесь вот стирается сильнее. Так, вот так она стояла. Вот так вот. Получается, вот здесь утерлась. Я так понимаю. Ну, в принципе, более-менее целиком колодка тормозит. Но вот здесь вот не стерта. Здесь немножко есть. Вот. Также все суппорта промажу специальным герметиком. Достану сейчас. Так, это что тут у нас? А вот здесь снизу практически не терет. Или это колодки такие, даже я не знаю, в чем же причина. Или все-таки стоит колодки поменять. Ладно, в общем, сейчас я это сделаю и вместе с вами проверим, что нужно делать. О, сточилась. Сейчас сточилась хорошо. Теперь нужно вот здесь вот подточить. Вот так подточил. Но вот здесь вот не очень сильно. Тут потому что, я не знаю, тут вообще долго точить. Немножко подточил. Главное вот здесь. И вот здесь тоже. Вот все сточено там. Так, сейчас что делаю? Сейчас хочу суппорта смазать. Купил специальную смазку. Вот такую. Маленькая, не знаю, хватит, нет на все-то. Ладно, сейчас посмотрим. Так мало. Так вот. О. Хочу сделать фаску со всех сторон, убрать немножко. Ничего же страшного не будет, да? Фу, все, поставил. Все нормально. Затянул. Ставили колесо, перехожу ко второму колесу. Все, эту сторону тоже заточил. Там была 21. Ну, где-то 20-21. Ну, здесь также, вот смотрите. 21, да, значит, диск нормальный. Ну, еще ездить, короче, на нем. Не стерся он.
мало стерся. Все, устанавливаю колесо и уже не терпится попробовать, испробовать. Надеюсь, получится, но что-то сомневаюсь, конечно. Короче, это чудо. Получается, дело-то не в колодках совершенно. Вот смотрите. Не, ну я рад очень, смотрите. Оп. Ни копеечки не заскрипело. Это же невероятно. Вот, разгоняемся. Чуть-чуть сейчас был такой скрипок, но это вообще ничего не значит по сравнению с тем, что было. Вот это я понимаю. Так что, ребята, дело не в колодках, дело вот в этих канавках получается. Колодка трется о них, и получается скрип. Так что, если у вас есть время и болгарка, то вы можете это проделать. Заняло это у меня 2 часа всего. Небольшой такой, слышно скрип, да. Но его не слышно на всю округу, понимаете? Отлично, отлично. Все, я безумно рад этому. То, что теперь меня не будет слышать все, оборачиваться и смотреть как на дурака на меня. Все, всем спасибо, кто досмотрел до конца. Подпишитесь, пожалуйста, на канал. На Яндекс.Дзен, я думаю, у меня будет канал про авто. Вот. На Ютубе, соответственно, подписывайтесь. Ну и везде, где увидите этот ролик. Еще на Рутубе у меня есть, потому что канал запасной. Все, всем пока, до новых встреч.